Здравствуйте, дорогие друзья, мои любимые подписчики и гости канала. Сегодня видео будет о том, как я шила вот эту сумку. Я первый раз шила такой модели именно. Ну, вышивать я уже, конечно, не первый раз вышивала, но тут большая работа была проделана. Поэтому я думаю, многим будет интересно посмотреть. Тем более, очень многие просят, продолжайте, делайте как можно чаще видео с вышивками. Ну вот, здесь у меня подряд два видео с вышивками. Я в этот раз постаралась все размеры показывать. Я иногда просто забываю показывать размеры. Вот, и как я кроила тоже можно будет прямо здесь посмотреть. Сумка получилась такая достаточно объемная. В принципе, если вам захочется поменьше, ну вы прикиньте, да, по размерам, можно сделать чуть поменьше. Но мне нравится именно такой размер. Она летняя такая, нарядная, и на пляж с ней можно, и в магазин, и куда хотите. Такая повседневная сумка получилась. Возможно, не всем понравится, но я люблю такой стиль. С удовольствием ношу летом такие сумки и одежду в этом стиле. Можно было бы сделать ручки прям сразу длинные, но ушло бы много ткани на это, и потом обрезки эти опять куда-то надо девать. А так вот, благодаря именно вот таким ручкам, сначала вот маленькие такие наметки на ручки, а потом я просто выкрою ручки, которые пришью сюда. Кроме того, возникли бы еще трудности с выворачиванием всей заготовки, потому что ручки достаточно узкие. Я постаралась в этот раз быть поэкономнее. Вот это то, что получилось у меня в результате первого видео. Я ссылочку оставлю. Она будет в описании к этому видео. Девочки, все сделано очень простыми стежками. У меня вообще, я из наиболее частых, я использую максимум 10 разновидностей стежков. Но при этом главное отточить навык. И когда вы уже не будете думать, как сделать каждый стежок, придет вдохновение. Посмотрите, именно то, что лепесток я делала на камеру, и он получился кривоватый. Но это не важно, потому что я все равно все потом лепесточки отделывала швом стебельчатым, который вот сейчас показываю. И вот эта вот вся кривизна моего лепестка, она как бы скрылась благодаря тому, что стебельчатым швом уже ровненько все вышила. Это один из вариантов использования тамбурного стежка. Видите, вот так вот просто делаю как цепочку, а потом из первого самого стежка вывожу еще два таких же лепесточка. Получаются такие маленькие цветочки. Мне, кстати, одна женщина в комментариях написала, что зачем вы просите, чтобы на вас подписались, поставили лайки или комментарии. Мы что, сами не понимаем, что нам делать? Ну так-то я тоже знаю, что мне делать. И если делаю, значит так нужно. Вот такая вышивка. Здесь я не показывала только вот этот вот голубой светлый шов. Это шов полистрина, но у меня есть отдельное видео про этот шов. Тоже ссылку оставлю в описании. После окончания вышивки отпариваю хорошенько свою заготовку с изнаночной стороны, чтобы не примялась вышивка. И теперь уже буду кроить. Дальше у меня уже выкроена задняя часть, она такая же, как и передняя, естественно. Буду делать карман. Девочки, у меня есть отдельное короткое видео, как делать карман в сумку на молнии. Но я здесь вот прямо в 4 раза ускорила, чтобы все-таки вам не бегать по ссылкам, и по-быстренькому покажу, как я шью этот карман. Кто вот с этого места не понял, из-за того, что очень быстро, найдите, у меня есть плейлист, называется «Короткие уроки шитья», и там все подробно, с чувством, с расстановкой. И все-таки не за 1 минуту, а за 3 там это все показано. И с пояснениями. Я делаю кармашек под молнию 18 сантиметров. И я делаю не очень глубокий и не широкий. У меня 22 сантиметра в ширину вот эта полоска ткани под карман. И 34 в длину. Но можно и 50 было сделать, чтобы карман был глубокий. Не ленитесь делать наметку, когда пришиваете молнию, потому что это очень помогает. И нервы сберегает. Потому что получается гораздо аккуратнее, когда делаешь наметку. Все то же самое я сделала для подкладки. Еще немножечко маленькую вышивку сделала, чтобы приятнее было пользоваться сумкой. И сшиваю боковые швы и дно. Единственное, в дне я делаю, оставляю отверстие незашитым, чтобы можно было потом через него выворачивать сумку. Делаю дно.
Тоже все по-быстрому совмещаю нижний и боковой шов, откладываю, у меня дно будет 10 сантиметров, я откладываю 10 сантиметров, строчу по намеченным линиям, обрезаю уголочки, выворачиваю, вуаля, дно готово. То же самое делаю с лицевой частью сумки. То же самое, совершенно одно и то же, только не оставляя никаких отверстий в дне, зашиваю сплошняком. После этого складываю лицом к лицу сумку, закладываю в подкладку, совмещаю боковые швы, с другой стороны точно так же я их расправляю, чтобы там поменьше было толщина шва потом при сшивании, скалываю и по периметру сумки или по окружности сумки тоже еще в нескольких местах, ну там, где ручки у меня, я перед ручками, и прошиваю вот между ручками, но ручки не трогаю. Вот эти все закругления, которые у меня получились, вот их зашиваю. Сами ручки вот не трогаю никак. Потом вот эти вот закругленные части, я так криво прорезала, эти все насечки сделала, что самое смешно. Как будто зубами выгрызала, просто ножницы как-то перестали резать. Выворачиваю все, выворачиваю вот эти свои ручки, потому что они же там у меня немножечко туда засунулись. Зашиваю отверстие, которое у меня было для выворачивания. Вот оно уже зашитое. И все вкладываю подкладку назад в сумку. Все расправляю. И пришла пора делать ручки. В верхней части я выкраиваю их как? Длина ручек у меня будет 84 сантиметра. Я люблю длинные, но вы смотрите сами, как вам надо. В верхней части они у меня 6 сантиметров, в нижней 7, потому что у меня вот эти вот зачатки ручек в сумке тоже 7 сантиметров, чтобы мне пришивать было одной ширины. Ну, естественно, вырезаю их. Получаются такие полоски по краям 7 сантиметров, самая узкая часть 6 сантиметров. И точно такие же полоски я делаю из подкладочной ткани. Совмещаю это все и прострачиваю по краям, но при этом я вот эту часть, вот концы полосок в районе 10 сантиметров не прошиваю. Выворачиваю потом. Ну, вы уже многие, наверное, видели, у меня на канале есть видео, как вывернуть узкую деталь. Она тоже в плейлисте «Короткие уроки шитья». Ну, проглаживаю все, разглаживаю, чтобы у меня все это было красиво. И настала пора пришить ручки к сумке. Прикладываю лицевую сторону к лицевой, лицом к лицу, скалываю булавочками. Делаю все то же самое с остальными частями ручек. Тоже скалываю лицом к лицу лицевую часть сумки. Прошила, прострочила. Теперь вот так вот выворачиваю и лицом к лицу скалываю подкладочную часть ручек. Ну, если побольше оставить длину, то будет удобнее. Я вот оставила 9 сантиметров, но и 11 было бы удобнее. Вот. Потом, после того, как все прострочила, осталось мне их соединить между собой, прострочить. Но так как я буду прострачивать вообще всю сумку по кругу, по краю, перед этим я все это хорошенько отглаживаю, чтобы у меня уже поменьше нервов трепалось при сшивании. И вот, пожалуйста, у меня получилась сумка. Я повесила на стойку, на которой у меня планшет висит, с которого я снимаю, чтобы ручки... Надо гвоздик мужа попросить на стене прибить, там, где я снимаю, чтобы сумки вешать, которые я шью, потому что я частенько их шью. А то вечно ищу какое-нибудь дерево, куда мне подвесить эту сумку, или дома пристраиваю. Мне очень нравится то, что получилось. Я прям с удовольствием вам показываю. Тем более именно такой модели я еще не шила. По такому, именно таким способом ручки я еще не делала. И поэтому для меня это тоже интересно было. Кто хочет поближе вышивку посмотреть, вот специально показываю. Мне очень понравилось. И процесс мне доставил удовольствие, и результат. Я надеюсь, что вам тоже понравилось это видео. Если вам понравилось, ставьте лайк, пишите комментарии. Если вы еще не подписаны, конечно же, подписывайтесь на мой канал. И большое спасибо всем, кто досмотрел до конца.